Итак, что вам нужно знать о Kong Science Up Boat Service? Это сервис лодочного такси, как в Венеции, по каналу Бангкока. На данный момент я нахожусь в пирс Левард. Это, так сказать, стартовая точка данной лодки, самое начало маршрута. Идет данная лодка от пирса Левард до Пратунам, называется район Пратунам. Это примерно в 4,5 километрах отсюда. Чем интересна данная лодка? Первое, это своей дешевизной. Поездка стоит 13 бат, а также быстротой передвижения. Вот так выглядит вход в нее от Панфа Левард Пьер. Вот здесь карта указана. Вот Пратунам Пьер, до которого мы будем ехать. Я показываю сейчас пальцем. Располагается данная лодка буквально в сотни метров от Ват-Сакет Золотой горы. Просто идете по пирсу, платить пока ничего не нужно. Может быть, вас встретят здесь команда, которая обслуживает данную лодку и спросит, куда вам надо. Назовете точку передвижения свою. Зайдете, в принципе, и сядете в нее. Выглядит это вот так. И все. Вот так вот ходит. Садись туда. Вот так ходит кондуктор, обелечивает. Здесь также поднимается защитная пленка, когда лодка будет ехать. Потому что вас может нехило так обляпать. От улицы Пясан Роуд данный причал расположен в километре. Поэтому вы можете, в принципе, прийти и доехать с удобством туда, где можно нормально пошупаться. Это Сиам, Парагон, торговые центры. И самый центр, центра Пратунам, где расположены многочисленные торговые центры. Лодка, конечно, какая-то попалась не совсем удобная. Люди лазят здесь через лавки. До этого первый раз мы ехали, было гораздо удобнее. И выглядит это вот так вот. Лодка, кстати, со сдвижной крышей. Когда вы проезжаете под мостом, крыша опускается, затем поднимается снова. Вот сейчас, как в данном случае. Билет, извините, поправлюсь, стоит 11 бат, не 13. Что, собственно, за 3 человек мы отдали вот сейчас 33 бата для того, чтобы проехать 4,5 километра. Прежде чем мы продолжим, убедитесь, что вы подписаны на канал самостоятельных путешествий, а также активировали магический колокольчик с уведомлением о новых загруженных видео на нашем канале. Брызги летят, пленка поднимается. Тянут за веревочки вот такие и спасает от воды. Прет с приличной скоростью. Вот чувак вот тянет, оп, и все. Вот такая система. Вот так вот. Прям как в Венеции. Честное слово. Такая же грязная вода. Такие же лодки. Единственное, что, конечно, в Венеции окрестности и архитектура домов, естественно, не сравнить с данными заплесневелыми тайскими стенами, где, казалось бы, в центре города, но районы, конечно, ужасные. Так вот, пруд на приличной скорости. И, кстати, друзья,
Довольно много европейцев используют, опять-таки покажу вам данный сервис. Вот, посмотрите. Люди сидят и активно юзают данный сервис, поэтому обязательно воспользуйтесь ним. Даже просто хотя бы ради антуража. Вот так готовится швартовка. Прям как речной трамвайчик в Венеции. Вот так. Местные прыгают, занимают места. Вставшие выходят. На каждой станции карта, маршрут отправления, так что не промахнетесь. И как всегда обязательно рынок. У каждой маломальски значимой развязки рынок. Вот так вот выглядит конечная станция на Протунаме. Лодка приходит, люди все вылезли и переходят на следующую лодку. Дело в том, что с Левард-Пьер вы доедете только до Протунама пирса. Дальше лодка не идет. Вам нужно, если вы собираетесь путешествовать дальше, сделать пересадку на следующую линию. Вот такая лодка больших размеров, потому что здесь уже начинается линия Нидалайн, которая следует километров еще на 8-10 в восточную часть Бангкока. Вот здесь вот написано Бангкапи. Это получается направление и конечная станция. Сидит же здесь типа кассира разводящая. И здесь же представлен, карта представлена, куда вы сможете доехать. Одним словом, здесь все понятно, вы вполне разберетесь. Если что интересного на данной станции, на Протунам. Во-первых, здесь буквально в нескольких шагах располагается огромный Big C магазин. Что в центре таких размеров магазин Big C, это, скажем так, нонсенс. Нигде я не видел в центре города Чангмая, Чанграя, чтобы был таких размеров большой Big C. Далее. Здесь также расположены куча целая торговых центров. Торговый центр World, один из самых крупных. Также есть центр Platinum Fashion. Еще один центр назван так же, как и данный пирс. Центр называется Пантип Протунам. Здесь также представлены карты всевозможные, как куда добраться. Выглядит это вот так вот, окруженная со всех сторон небоскребами. Речка вонючка, к которой паркуются лодки. Одним словом, данный вид транспорта я не то чтобы рекомендую, а настаиваю, чтобы вы на нем прокатились, сэкономили деньги. И вы по-любому захотите подняться, приехать и подняться на обзорную точку Байоки Скай, либо пообедать в ресторане на 80 этаже. Это также отсюда совсем недалеко, буквально несколько сотен метров. Поэтому, если вы остановились на Каасан и хотите добраться в данный район,
данную лодку от пирса Левар Пьер рекомендую использовать. Данные точки, как всегда, вы найдете на картах моих путешествий. Описание там же. Смотрите внимательно, путешествуйте свободно, легко и самостоятельно. Самое главное. Самостоятельность – это залог успеха и свободы. Всего вам хорошего. Не забывайте подписываться на мой канал. Удачных путешествий, берегите себя.